еще вопрос, чуть-чуть выходящий за рамки пресс-конференции. Хотелось бы узнать вашу позицию относительно вопроса реабилитации и возвращения до Киева. Второй вопрос относительно Атамбаева. Поддерживаете ли вы с ним сейчас связь, если у вас какие-то отношения с ним? И третий, видите ли вы раскол во власти? Раскол, давайте начнем с последнего вопроса. Раскол во власти, об этом Садыр Джапаров сам говорил. Если вы помните, а я задаю такой вопрос, конечно, вы помните, вы не будете говорить, что вы помните. Я вообще в целом обществу говорю. Когда говорил, мы знаем, оплачивать большие деньги, чтобы шельмовать Акла Джапарова, убрать его и занять его место. Если знаешь, почему молчишь? Почему не называешь? Это раскол внутри их, большой раскол. Не называется. А тогда зачем заявляешь? Второе. Второй человек, как вы говорите, именуете его, заявил, что у 3 депутатов диплом недействительный. Где? Кто? Почему замолчали? Или соврали очередной раз? Или те пошли и сделали то, что надо делать? Кроме Бетюн Кыргызстана, Урзая Нурматовой, никто не пострадал. А тогда зачем заявлял? И более того, было заявлено, что еще у 2 министров диплом фальшивый. Кто они? Или до сих пор работают с фальшивыми документами, фальшивым дипломом? Второй вопрос у вас. Что вы? Относительно. Первый был про позицию в отношении реабилитации. Реабилитировать. Один человек не имеет права. Реабилитирует народ, и после народа реабилитирует история. Когда был реабилитирован Исхак Разак? Это дело было времени. От этого Разакову стало хуже? Нет, стало лучше. А реабилитация Акаева, Бакиева и других, я еще раз говорю, это не по воле одного человека должно быть, а в соответствии с Конституцией, в соответствии с законами, а не по прихоти одного человека. Я еще раз говорю, годами, десятилетиями есть личности среди кыргызов, которые не реабилитированы перед народом. Не реабилитированы. Сколько бы власть ни восхваляла, все равно не реабилитированы. Поэтому это очень сложный вопрос. Третий вопрос. Относительно отношений с Атамбаевым. С Атамбаевым, как он стал президентом, у меня никакого отношения не было. После того, как его незаконно, неконституционным путем начали шельмовать и хотели его наказывать, лишая его неприкосновенности, экс-президентский мандат, статус, я тогда выступал, говорил, это незаконно, это несправедливо. Ибо эта норма будет работать, начиная с Джейнбекова. Они хотели вот задним числом принять те поправки, которые они приняли, и на этом наказать Атамбаева. Это было незаконно. Я и тогда говорил, и сейчас говорю. У меня никакой связи нету с ним. Так. И тогда можете высказать свою позицию относительно целостности и территориальности нашей страны? Вы знаете, в процессе глобализации мир меняется каждым часом. Все другие государства работают над этим, ищут какие-то пути. К сожалению, для кыргызских политиков самый главный вопрос, чей же ставленник станет акимом того или иного района. Вот самый глобальный вопрос для кыргызской власти. Или кого очередной раз надо поймать. Да? 3, 4, 5 я пошел искать. Если кто не спрятался, я не виноват. К сожалению, у нас в глобальном масштабе мыслящих, думающих людей в государственных структурах власти не остались. Не остались. Настолько обмельчались, настолько деградировались, настолько упали,
Вы же сами свидетели, порой мне становится стыдно, элементарные вопросы задаешь членам правительства, а ответа не получишь. До вечера сиди не получишь. Вы же свидетели, вы же это видите, в отличие от народа нашего. Поэтому, уважаемые коллеги, я надеюсь на ваше понимание. И не только политики должны говорить об этом, в первую очередь вы должны заниматься просветительством. Если вы не будете заниматься просветительством, так называемые бот-фермы, они занимают вашу нишу. Мы благополучно хороним такую великолепную профессию, как журналист. К сожалению, да. Вот смотрите, когда дается интервью или узнать позицию какого-то государства, обязательно делается ссылка на какую-то газету или на какого-то журнала. А у нас в Кыргызстане есть такой журнал или газета? Нет уже. Почему? Почему мы не можем делать ссылку? Вот в этом и трагедия. Потому что мы занимаемся исключительно мелкими, такими неприятными, достаточно, скажем, противными делами, маленькими делишками. К сожалению, так. Наш уровень падает, страшным образом падает. И я боюсь, что через короткое время мы можем стать неконкурентоспособным народом по отношению даже перед нашими соседями. Потому что мелкота, еще раз мелкота.